Здравствуйте, в эфире Центр на Засекин ТВ. Сегодня Центр это не центр по борьбе с экстремизмом, это центр эксперимента и эстетики. Буквально вчера я шел по центральной улице Самары, остановился у гостиницы «Бристоль» или «Жигули». Вот там-то и было французское посольство во время Второй мировой войны. Сегодня здесь, в центре французское посольство, художественное французское посольство, которое прибыло в Самару по приглашению художника и куратора Нелли Коржовой. Я представляю наших гостей. Это Марсиаль Вердье, художник и куратор, Жан-Луи Пуатвен, писатель, художник, куратор. Жан-Луи, художником вас тоже можно назвать? Да, сегодня, да, граница искусства и неискусства. Артист. Артист, écrivain. Да, границы амбивалентны, подвижны, они есть. C'est vrai. Рядом со мной Эрик Антуан, руководитель Альянс Франсес в Самаре. Эрик, добрый вечер. И переводит для нас французский язык, современный французский язык, на современный русский язык, пока просто, да, филологический, а потом и на художественный. Да, Евгения, переводчик, постоянный переводчик Альянс Франсес. Евгений, вы, по-моему, да, с основания Альянс Франсес в Самаре. Совершенно верно, да. Спасибо. Вы приехали на 8-ю Ширяевскую биеннале. Нам здесь кажется, что это 8-я уже фестивальная акция, она имеет какой-то вес, свое место в художественной жизни, российской, европейской, мировой. Вот подтвердите, опровергните, вообще котируется как-то, да, биеннале в Ширяево в мире, в Европе? Или это только мы надуваем щеки, потому что мы были когда-то, да, второй столицей, у нас было французское посольство, и мы так и мыслим себя такой волжской столицей? Puisqu'il s'agit de la 8e édition de la Biennale, on s'imagine bien que maintenant cela a de l'importance, cela a du poids dans le monde contemporain de l'art contemporain. Est-ce qu'on croit que notre Biennale fait partie des meilleures qui se passent dans le monde entier? Est-ce que c'est vrai? Confirmez, s'il vous plaît, ou dites à l'opposé. Est-ce que c'est vrai ou pas? Est-ce qu'on gonfle tout bêtement nos joues parce que ça fait plus de 10 ans que notre Biennale existe? Alors qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce que c'est vrai ou pas? Si nous sommes là, c'est sans doute que c'est déjà une grande biennale. Ну, поскольку мы уже здесь, само по себе говорит о том, что это большая биеннале все-таки. Mais c'est une biennale qui a une grande exigence au niveau artistique, au niveau de la sélection des artistes. Биеннале очень требовательная относительно качества представляемых работ и артистического содержания этих работ, и качества артистов, и художников, естественно, художников, которые здесь участвуют. Bon, c'est une biennale qui n'a pas encore la notoriété des quelques grandes biennales, qui existent encore, mais il n'y en a pas tant que ça. Конечно, биеннале это пока еще, наверное, не достигло таких больших успехов, как многие мировые биеннале, известные всем, без исключения. Mais on peut dire que dans le monde des biennales, ну, я думаю, можно сказать, что в мире биеннале il y a les biennales qui durent et celles qui disparaissent. Есть те, которые продолжают существование, есть те, которые исчезают навсегда. Et celle de Ширяево et Самара dure. Та, которая проходит в Самарской области, в селе Ширяево, продолжается. Et c'est un gage de vitalité, de créativité et это подтверждение жизнеспособности, жизнедеятельности и активной работы, и качества тоже этого мероприятия, этого фестиваля. Вопрос к руководителю Альянс Франсес в Самаре. Эрик, какое место занимает в вашей деятельности современное искусство, contemporary art? Альянс Франсес Самара, задача Альянс Франсес Самара – это популяризация французского языка и французской культуры вообще. Значит, у нас занятия французского языка для всех, для каждого – это одно. Но мы тоже, конечно, организуем какие-то культурные мероприятия. А что такое французская культура? Французская культура – это, конечно, историческая культура, литература классическая, ну, многие уже об этом знают. Но для нас самое главное – это тоже ознакомить русскую публику и самарскую публику с современной культурой. И в этом смысле, когда вот с нами связывались организаторы Биеннале Ширяев, обязательно поняли, что мы должны в этом существовать, потому что французское современное искусство – это тоже явление французской культуры. И в этом смысле, вот почему мы на месте здесь. Да, вопрос, наверное, Жан-Луи.
Жан-Луи, вот современное актуальное искусство, да, то, что называют да, вот таким словосочетанием, французское и русское, да, и российское, мне кажется, достаточно близки, друг друга понимают. Но фон, на котором они существуют во Франции и в России, очень разный. Вот вы как бы это ощущаете, ну и понятно, что вы только приехали. Вот насколько современное, да, французское актуальное искусство органично уже, да, в массовом сознании. И мне кажется, что гораздо больше, чем в России. Вот это создает для вас какой-то интерес и проблему, то, что современное искусство, да, сами художники очень близки, а зрители у них очень разные. Да, и у одних есть большой зритель, у других он штучный. En parlant de l'art contemporain en France et en Russie, la question est simple, est-ce que vous voyez la différence déjà par rapport au contexte dans lequel cet art existe en France et en Russie? Je comprends que vous venez d'arriver, bien sûr, c'est peut-être pas simple de juger les contextes qui entourent les artistes russes qui travaillent dans l'art contemporain, mais vous avez votre public en France et vous avez des approches peut-être et des idées qui sont plutôt proches à celles des artistes russes, mais par contre le public est très différent. Votre public français qui vit un autre contexte, une autre réalité, et un public russe qui touche à l'art contemporain dans un contexte totalement différent. Est-ce que vous croyez qu'il y a, oui, cette différence ou oui, un problème non, un problème, ça n'est pas un problème, c'est une réalité de ce qu'on a pu percevoir en 36 heures, disons. Конечно, мы 36 часов назад прибыли, когда сложно пока говорить о том, что вы делаете. Конечно, что проблемы тут нет никакой в разнице между... Проблемы нет, но она есть, эта разница. Mais grâce à l'éclairage aussi hier de Éric Antoine, mais en se promenant dans la ville. Благодаря особенно тому, как вот господин Эрик Антуан нас вчера просветил на тему того, что вообще происходит в городе, да, и чем живет город в культурном смысле, и гуляя по городу. On prend conscience que, on va dire l'art contemporain, mais vraiment au sens de celui qui se fait aujourd'hui, et pas seulement, j'allais dire, des artistes installés ou morts de la fin du XXe siècle, par exemple, eh bien, cet art contemporain, on voit bien qu'il n'a pas encore trouvé sa place dans cet univers urbain. Такое появляется мнение, что навязывается вывод такой, что скорее современное искусство, не то искусство, что было, там, скажем, в конце 20 века, а сейчас, сегодняшнего дня искусство современное, оно еще как будто бы не нашло своего места в жизни города, его как-то не очень видно, оно незаметно. Mais on va dire politiquement, au sens global du terme, l'erreur à ne pas commettre serait de considérer que l'art contemporain coûte cher et que économiser sur l'art contemporain, c'est finalement ne pas perdre quelque chose dans un développement. То есть политически говоря, ну скажем, сложно представить, что современное искусство это что-то такое, на чем хорошо бы сэкономить, да, потому что это всегда очень проекты такие сложные, какие-то к воплощению, дорогостоящие, и лучше бы на этом сэкономить в таком случае, да. Et il est clair que на сегодняшний день очевидно, ясно. Une politique, on va dire volontariste, de soutien à l'art contemporain sur une base qui existe, так сказать, по поддержанию современного искусства на основании той базы, что есть сегодня, eh bien, peut être au contraire un facteur de développement. Может стать совершенно неожиданно фактором, способствующим его дальнейшему развитию. La Biennale de Chiryaevo et de Samara, en invitant des artistes, on va dire, du monde entier. Биеннале, который проходит в Самарской области в селе Ширяево, скажем, прямо приглашает к участию артистов, художников, деятелей искусства со всего мира. Va de fait faire connaître non seulement la Biennale, mais la ville et a fortiori la Russie. Узнать, что существуют люди в современном искусстве, да, что есть современное искусство, но что есть еще и такой город, и такое место, такая область, регион, который принимает такое мероприятие. Et nous-mêmes avons choisi de répondre
au thème de la biennale entre Orient et Occident en invitant des artistes chinois et des artistes coréens, c'est-à-dire en ouvrant encore la porte beaucoup plus loin. И мы, восприняв приглашение от Биеннале в этом году с той заявленной тематикой экрана между Европой и Азией, мы, скажем, пошли чуть еще дальше, может быть, пригласив к участию китайских и корейских артистов, художников, таким образом открыв как бы дверь еще в ту сторону Азии. Мне нравится слово «артисты», я не знаю, понимают ли наши гости, что в русском языке артист звучит иначе, чем художник. Поэтому я все время поправляюсь, что художник. Артист точнее, потому что сегодня художник – это артист. Je dis artiste, je corrige tout de suite. Non, c'est le peintre. C'est pas pareil. Jean-Louis, а вы понимаете, да, вот эту, да, игру и загадку, Mais да? Sergei trouve que artiste, c'est plus correct par rapport à tout ce que vous faites. Биеннале называется «Экран между Европой и Азией». Но если разгадать этот ребус, то Ширяева или Самара и есть этот экран. Вот есть Европа, Азия, а вот экран. Samara, c'est vraiment au milieu, comme un écran entre l'Asie et l'Europe. Я хочу Марсиалю вопрос. Марсиаль, ну вот Жан-Луи сказал дорогостоящие проекты, но в России в глазах и чиновников, и не только чиновников, и зрителей, иногда художников, которые находятся в полулегальном таком положении, да, в полунеофициальном, для них как раз современное искусство ассоциируется с чем-то экономичным, да, недорогостоящим. Souvent on trouve que l'art contemporain c'est pas simple à réaliser, qu'on économise beaucoup avec l'art contemporain, même au niveau des finances, si c'est possible de le dire comme ça. Parce que pour nos fonctionnaires locaux, l'idée est tout à fait opposante. Hein. Ils trouvent que tout ce qui est l'art contemporain, c'est très facile à réaliser, ça ne demande pas beaucoup d'investissement, c'est pas cher, c'est tout simple. Qu'est-ce que vous en pensez? И независимо от того, какие содержательные задачи ставит художник-артист, экзистенциальные, метафизические, философские, актуальное искусство воспринимается как часть некого такого эпатажа, да, издевательства над массовым вкусом, а иногда, да, и над политическим режимом. Qui cherchent un peu le régime politique actuel. Вот, а что для вас, да, у вас в этом смысле спокойнее, да, и была традиция, да, современного искусства, что для вас современное искусство сегодня, да, и во Франции, и в мире? Qu'est-ce que l'art contemporain aujourd'hui pour vous en France et dans le monde entier? Alors c'est plein de problèmes que vous posez. Очень много сразу вопросов и задач вы поставили передо мной. D'abord, sur la production de l'art contemporain, effectivement, on peut arriver à produire de l'art contemporain avec peu de budget. В первую очередь, отвечая на ваш вопрос о бюджетах, так сказать, и о продуктивности, о том, как о производстве современного искусства. Не всегда, конечно, как вы сказали, требует больших бюджетов. Souvent parce que les artistes se sont habitués à travailler avec peu d'argent. Очень часто у нас тоже художники и артисты привыкли работать в очень стесненных, скажем, финансовых обстоятельствах. Mais on s'aperçoit que dès qu'ils sont aidés par le gouvernement, par des financements publics, la qualité de leur travail augmente et surtout, ils gagnent une bien meilleure visibilité au niveau local, national et international. Просто совершенно естественным образом, когда художника поддерживают власти, он получает не только доступ к бюджету, который помогает улучшить качество представляемых работ, но еще и помогает ему получить, так сказать, стать более известным, более широкому кругу почитателей его таланта и так далее. Поэтому. Alors, c'est un problème que l'on rencontre également en France. Конечно, мы с проблемой во Франции тоже сталкиваемся подобно, только на другом уровне. Il est toujours très difficile de faire comprendre à une institution qu'il faut aider l'art contemporain орган понять, что нужно с самого начала, с баз, основ помогать конкретным проектам развиваться в современном искусстве.
Ну и такой вопрос может быть еще более глобальный, да, но интересно рассматривать, да, глобальные вопросы. На ваш взгляд, да, это вопрос и к Жан-Луи, и к Марсиалю. Сегодня какой период переживает современное искусство? Да? Ну мы знаем, да, за модернизмом был экзистенциализм, был концептуализм, да, поп-арт. Да, сегодня постмодернизм уже становится архаическим словом. Вот как бы вы охарактеризовали для наших зрителей, вот как предельно кратко, вот что такое современное искусство, да? Почему оно отказывается, да, от традиционных там понятий ремесла, материала и так далее? Что это такое сегодня? И почему оно такое? Et pourquoi c'est comme ça? Pourquoi il est devenu comme ça, l'art contemporain aujourd'hui? Encore une grande question. Еще некое количество вопросов. Alors, je sais pas. Je pense que l'art contemporain ne doit pas se définir. Современное искусство тем хорошо не может ограничиваться каким-то определением. Je pense que le temps des grands courants Потому что времена крупных течений в искусстве современном, они прошли. Et que les choses se font. C'est le plus important aujourd'hui. Je crois que les choses doivent se faire et on est dans un moment où il faut attendre que l'art se décante pour que puisse sortir vraiment quelque chose. И на сегодняшний момент происходит такое внутреннее развитие всех, так можно, если сказать, заготовок, да, всего этого опыта накопленного, который, я думаю, и на выходе из современного искусства мы что-то дождемся, какой-то нового всплеска, если можно так сказать. Я еще тогда продолжу. Вот за симулятивными приемами, за акцией, за перформансом, да, за отказом от каких-то предметных классических вещей. Многие видят, да, такую иронию. Можно ли сказать, что современное искусство глубоко иронично? Что это некая игра, которая защищает нас от отчаяния? Qui nous protège en quelque sorte de l'angoisse. Alors, je pense que l'art est un moyen de supporter l'angoisse. Я думаю, что да, что искусство в целом является способом преодоления некой печали, отчаяния. Et je pense aussi qu'il y a beaucoup d'ironie. Я думаю, в современном искусстве много иронии. И я хотел бы, да, чтобы Жан-Луи тоже высказался, как писатель. En tant qu'écrivain, Jean-Louis. Et описыватель этого процесса. Écrivain et décriveur de ce... Oui, alors voilà, et de critique d'art, puisque j'écris beaucoup sur l'art depuis maintenant une trentaine d'années. Я тоже выступаю, многие годы пишу об искусстве. Да, что сказать? C'est un petit peu compliqué dans la mesure où это немного сложно, я хочу сказать, в той степени, что... Voilà, c'est des mots qui... Enfin, c'est des ballons. On veut englober tout avec art contemporain. Мы пытаемся словами современного искусства объять такое необъятное нечто. Et en fait, il n'y a pas de ballon. Il y a des étagères, des placards dans tous les coins. А там внутри этого, может быть, какого-то шара, да, находится такое количество всяких полочек, подполочек, шкафчиков, каких-то выдвижных ящичков. C'est dans la même pièce, c'est dans le même monde. В одной комнате под одним названием, под одним именем. Ça n'a pas nécessairement la même fonction. L'armoire ici et l'armoire là, ou le placard ici et le placard là n'ont pas la même fonction. Функционал этой мебели, условно говоря, совпадает с желаемым или предполагаемым, да, и не всегда. Donc pour le dire vite, il y a au moins 3 niveaux. По крайней мере, ну если так быстро сказать об этом, 3, скажем, уровня, на мой взгляд. Et il peut se définir. Они могут определиться. Éventuellement par les contenus. Собственно, их содержанием. Mais en fait, il se définit plutôt. Но я полагаю, что они все же скорее самоопределяются. Par la valeur monétaire des œuvres. Тем контентом, то есть той составляющей, наполнением тем,
который каждый в себе заключает. Il y a les artistes, on va dire vite, à plus de 100 000 euros. Грубо скажу, что есть художники, скажем, дороже 100 тысяч евро. Il y a les artistes entre 10 000 et 50 000, on va dire pour une œuvre, un tableau, chose moyenne, de taille moyenne. Цену произведения этого искусства. Да? Et puis après, il y a категория художников между 10 и 50 тысячами евро, скажем, и дальше. Et après, il y a le bas de la pyramide. Donc c'est un peu, нижняя ступень un peu comme une pyramide, mais c'est déjà l'image qu'employait Kandinsky pour décrire le paysage чтобы описать этот пейзаж. Alors, pour répondre à la question, ce que je pense, c'est que, encore une autre image, c'est comme si on avait des papiers calques. Et on voit à travers, mais ça ne se superpose pas exactement. Il y a des décalages. Alors, il y avait le calque du prix, il y a le calque. Par exemple, des matériaux. Est-ce qu'on fait encore de la des moyens? Est-ce qu'on fait encore de la peinture? Est-ce qu'on fait de la vidéo? Est-ce qu'on fait des images numériques? Est-ce qu'on fait de la sculpture? Est-ce qu'on fait des installations? Et tout ça n'engage pas les mêmes significations. Одни и те же определения или сигнификации. Ensuite, il y a la feuille de calque des contenus. De quoi ça parle? И дальше, как бы она нам просто как будто разбивает, расписывает, может быть, это калька, да, о чем там вообще в конце речь. Mais là, c'est pareil, on n'a pas 10 000 catégories. Но тут то же самое, 10 тысяч категорий нет на этот счет. Et donc, в современном искусстве. Pour essayer d'appréhender une œuvre, il faudrait rajouter quelques autres. И для того, чтобы как-то пытаться понять некое произведение, придется все равно некими вот этими призмами воспользоваться для того, чтобы разглядеть суть. Et poser la question à и задать еще вопрос. Une œuvre, c'est-à-dire le travail d'un artiste ou le travail d'un groupe d'artistes, этой работе одного художника или группы художников. Voilà, on est obligé, enfin c'est pour ça и мы обязаны, в общем-то, de rentrer dans ces détails-là si on veut vraiment dire quelque chose de juste. Если мы хотим что-то четкое услышать и правдивое услышать. Non pas sur l'art contemporain, mais sur telle armoire, telle armoire, telle armoire. О конкретном объекте его, да, об этом шкафе, или об этом. Voilà. Et la position, pour revenir sur la biennale, l'intérêt de cette biennale, интерес этой биеннале, скажем, позиция ее, c'est vraiment d'être, pour le coup, sur des artistes qui ne sont pas très connus ou très chers. И работать одновременно, и приглашать для участия тех художников, кто не является, может быть, супер дорогими, да, mais qui font partie du socle, но которые огромную работу проводят, так сказать, цоколя этой пирамиды современного искусства. Sachant que la valeur du marché ne définit pas la qualité. Естественно, мы все прекрасно понимаем, что качество не определяет, стоимость работы не определяет ее качество. Это мы как бы все согласны с этим утверждением. Et cette biennale est véritablement, j'allais dire, un lieu de mixte, bien plus. Такое место микста, большого объединения. Bien plus que Venise, qui est un pavillon par nationalité et une grande exposition. Где организационно устроено по-другому, где есть павильоны, где огромная площадь, и так, все отдельно существуют. Et là, on a 3 expositions avec des gens qui viennent de partout. С людьми, которые приедут со всех с других стран мира, и это будет совместная работа. Et pour finir, donc, il semble que le parti pris soit plutôt de choisir le calque du contenu. И что самое главное, научиться, может быть, выбрать из этих вот предложенных призму сути, призму содержания самого. Это было официальное заявление современного критика Жан-Луи Пуатвена. C'est des paroles, disons, officielles du critique. А я задам еще один, да, такой глобально мучающий в России и художников, и зрителей, и читателей, и авторов.
Постмодернисты, прежде всего, да, французские, начиная с Derrida, а затем и во всем мире сказали, заявили, что кончилось время автора, время художника. Да? Но в России, чем больше да, с появлением постмодернистского, там, альтернативного, актуального искусства, все эти художники, говорившие о смерти автора, о смерти художника, были очень яркими художниками. Узнаваемыми индивидуально. Но сейчас вот вторая волна таких разговоров, и вот для вас. Voilà, c'est fini, l'auteur et l'artiste est mort. Для вас современный художник, возможно ли вот так традиционный, гениальный современный художник, или современный художник это нечто другое, это артист, провокатор, перформансист? Il est plutôt l'homme de performance, il est provocateur. Quel est son rôle principal, si vous voulez? Да, человек, который не столько создает, сколько выбирает да, тот или иной взгляд на вещи. C'est pas spécialement un créateur, mais aussi plutôt quelqu'un qui choisit telle ou telle perception des objets et de la réalité. Bon, ok. Bon, l'histoire de la fin de l'auteur. C'est une histoire passée. Bon, ça concerne. История со смертью, да, и автор, я думаю, что это уже все в прошлом на самом деле. Alors, au moins pour une raison dans le champ de l'art. И по крайней мере по одной только причине. C'est в этом поле, я могу сказать, что. C'est que l'art contemporain, mais même l'art tout court, les très grandes expositions muséales, etc. Большие выставочные центры, музеи и так далее. Ont été reprises en main dans des visées avec des visées de rentabilité économique. Попали, так сказать, в руки тех людей, которые, в принципе, рентабельность экономическую ставят во главу всего мероприятия. Vendre, que ce soit vendre une œuvre ou vendre une exposition. Продавать предмет искусства, пусть картину, или продавать выставку в целом. C'est vendre un nom ou c'est vendre une marque. Это продать, значит, имя или продать марку. Одно или другое, или тоже, и то, и то. C'est Van Gogh, c'est les impressionnistes, c'est Dada, c'est Beuys, c'est etc. On vend un nom ou une marque, или Beuys, ou un groupe, то есть мы продаем что-то, имя, марку. Donc, ça, c'est le fait que le marché, on va dire ça comme ça, la globalisation, la mondialisation, le pouvoir de l'argent, власть и возможности денег recouvre ou balaye покрывает собой, а может быть иногда и выметает начисто la réflexion de fond qui était née de la French Theory, глубокую рефлексию, порожденную в французской теории в 70-х годах. Mais il faut considérer beaucoup d'autres, encore une fois, beaucoup d'autres strates, beaucoup d'autres cases. Нужно просто еще тоже иметь в виду большие, так сказать, еще под те же самые кальки, скажем, qui sont dans la société et donc qui concernent в обществе всегда. De près ou de loin l'art contemporain. И так или иначе затрагивают существование современного искусства. Et dans lesquels, univers dans lesquels il y a des pratiques мир, внутри которого существуют практики, qui ne sont pas nécessairement liées au nom ou à la personne. Не обязательно связаны прямо с нами, да? с именем художника. En particulier, tout l'univers qui se trouve, j'allais dire, on va dire dans les pratiques électroniques, que ce soit directement l'art d'Internet, on n'en a pas parlé, mais aussi le fait de travailler sur des programmes, de développer des nouveaux programmes, des nouvelles manières de produire des images. Новые возможности, которые дает эра интернета, и все эти программные обеспечения, которым также широко сейчас пользуются люди искусства для создания своих работ и своих перформансов и так далее. Ces univers, и вот эти вот все миры, так скажем, qui sont extrêmement importants, очень важны ne sont pas liés à des noms. Никак не связаны, не привязаны к неким именам или de personnes.
людей, да? On a des pratiques ou des pratiques réelles. У нас есть практики в нашем распоряжении, реальные, креативные практики, dans lesquelles, d'une certaine manière, l'auteur s'est effacé. Внутри которых некоторым образом автор растворяется. Donc, c'est pour dire que même si la vague du marché Даже просто, если сказать, что волна рынка semble avoir balayé похоже, вроде бы смыла les réflexions théoriques des années 70, теоретические рефлексии, привычные там, к концу 20 века, 70-х il y a une rivière souterraine есть еще подземное течение, подземная река, où ça continue d'exister. которая продолжает свое тихое течение, да, и в ней вот это существование продолжается. Да, к сожалению, я еще бы не задал несколько бы таких, да, судьбоносных, да, проклятых русских вопросов. Да, мы любим задавать. Да, но время наше подходит к концу. Да, я вот хотел, да, вот, да, Жан-Луи сказал, что смерть автора это уже давно уже в прошлом. С другой стороны, подтвердил, что автор растворился в подземных и надземных реках. Да, но будем считать, что Жан-Луи, смерть автора в прошлом, живой автор перед нами, поэтому я хочу, чтобы Жан-Луи сначала, да, 9 числа, 9 августа открывается биеннале в Ширяево, да, в Самаре, выставкой Screenskate, да, которую вы сделали вместе, Марсиаль и Жан-Луи. Жан-Луи, несколько слов, почему умным, живым самарцам и гостям города стоит прийти на эту выставку? Les habitants de Samara et les gens qui viennent dans notre ville doivent visiter votre exposition. Qu'est-ce que vous en pensez? Pourquoi? Pourquoi les intéresser? C'est une exposition qui a été faite à partir de cette idée de rencontre de l'Europe, l'Occident et de l'Asie. Выставка отталкивалась от идеи вот этой встречи Европы и Азии. Parce que pour nous, Самара для нас город, Самара, регион – это как раз то прекрасное место встреч этих двух разных вселенных. Перекресток. Un grand croisement de routes. Voilà. Совершенно верно. Et donc, je trouve que c'est intéressant que tout le monde à Samara puisse voir cette exposition. Все люди в Самаре могли бы прийти и увидеть nous avons travaillé sur la rencontre, la fusion, потому что la мы confrontation. как раз работали над этой идеей встречи, взаимодействия, конфронтация, слияние de ces deux cultures et de ces deux двух культур, двух видений разных мира. Surtout, on va voyager. К тому же мы будем путешествовать. Il faut dire effectivement que c'est une exposition avec deux aspects. Из двух аспектов состоящая. Une exposition de photographie. Во-первых, фотографическая выставка. Et une exposition de vidéo. И еще видеовыставка в одном. Avec 7 comme je disais, alors 7 tiroirs dans notre placard. С 7 еще выдвижными ящиками нашего волшебного шкафа, про который я сказала. Qui seront très lisibles pour les personnes qui viendront. Они будут вполне считываемы для людей, которые придут на это мероприятие. Regarder les vidéos. Alors, посмотрят эти видео инсталляции. Le problème avec les vidéos, c'est que проблема с видео только. Il faut se donner du temps. Одна, что надо временем, конечно, располагать для этого. Chacune, il y aura 4 grandes projections. 4 крупных проекции будет установлено. Va durer и une cinquantaine de minutes. Где-то около 50 минут происходит. Поэтому нужно время от себя отложить на это мероприятие. Il est vrai que c'est un aspect qui est toujours, même pour moi, такой, je в общем-то, reconnais, и для меня тоже, я могу признаться, да, но времени нет опять, да, и давай на этот кусок. Mais je crois que ce qu'il y a dans ces images qui bougent, я думаю, qui vont что важно défiler в en этих boucle, образах и картинках, что будут двигаться, да, в течение. C'est un triple voyage. Это одновременно тройное такое путешествие можно испытать. C'est un voyage dans la mémoire. Воспоминания, mais à travers des images très simples. Но через очень простые образы. C'est un voyage. Это путешествие. Dans notre perception actuelle des choses, в нашу современную актуальную перцепцию вещей, восприятие qui va вещей, être которое будет montré autrement, которое будет иначе показано,
Je vais juste là évoquer une œuvre, je vais pas passer d'un artiste coréen. В двух словах скажу о корейском художнике, который представляет свою работу. Qui a utilisé une bande son liée à la guerre d'Irak et qui réussit à faire quelque chose d'extrêmement esthétique et violent en même temps. В чем есть и эстетизм, и одновременно и грубость и насилие. Mais vous verrez avec des images qui n'ont rien à voir avec la réalité du terrain, sauf la bande son. Но с этой звуковой реалией образы и картинки, которые вы видите, не имеют ничего общего. Просто вот это наложение, оно замечательно. Et le troisième voyage, on va dire, c'est un voyage dans les rêves. Это путешествие, естественно, в наши мечты и сны. Ou dans l'imagination. Quand notre attention воображаемый мир, когда наше внимание размыто. Et que, d'une certaine manière, on est dans des univers un peu troublants, un peu bizarres, un peu singuliers, des jeux dans des miroirs, des jeux avec des ombres, etc. Игра теней, игра с зеркалом, с отражениями и так далее. Эрик, а вы знакомы с этой выставкой? Или вы тоже будете премьерный для прихода? Я знаю работу вообще, но я пока не знаком с той выставкой. Но я тоже всех приглашаю, потому что, по-моему, любая выставка современного искусства — это всегда возможность открыть для себя что-то новое, это уже первое. Открыть для себя что-то новое. И, во-вторых, всегда очень-очень важно, потому что это другой взгляд, другая точка зрения, которая заставляет тебя все-таки задать себе какие-то вопросы. Согласен, не согласен, это уже другое. Но это уже попробовать понимать. И здесь у нас вот художник на месте, художники будут на месте, вот только корейский, только шведский. Есть разные художники сюда приехали. Именно художники на месте. И они смогут тоже вот объяснять, они могут говорить. Это очень-очень важно. Это единственный способ, может быть, это помогает иметь возможность сам видеть что-то новое для себя и понимать, и чтобы кто-то поможет уже. Это очень-очень важно. Жан-Луи и Марсиаль, да, видимо, для вас как бы принципиально, это тоже в том числе и художественный прием, да, и художественно-политический, то, что два француза, да, представляют на выставке, в том числе, да, те территории, которые не всегда привычны, иногда экзотичны для искусства, и просто, да, другие государства, это принципиально, это не просто некая просветительская деятельность, но еще и вот такой художественный прием, жест какой-то, да, акт, поступок. De faire venir des gens des autres pays et qu'ils participent à cette exposition que vous réaliserez dans quelques jours. Oui, c'est pas uniquement un acte politique et artistique à la fois. Pas seulement, ou les deux? Ou les deux. Non, mais quand on dit politique, les artistes ont, comme la plupart des gens, au fond, peu de manières d'intervenir dans la cité. Et c'est une manière de dire, voilà, pas seulement nous existons. Да, что не вот мы только просто где-то существуем. Политически, сложно сказать для людей мира, искусства. Voilà. Oui, ce qui concerne la vie de la cité. Mais il s'agit. В этимологическом смысле, конечно. Et nous intervenons avec des choses. Так сказать, теми вещами. Mais ces choses bizarres. Странными, может быть, на первый взгляд. Que sont les images. Которые являются картинкой, образом, в общем. Et les images. Образ. Les images fixes, on les connaît depuis longtemps. Давным-давно, как человечеству уже известны. Le cinéma a fait bouger les images. Заставил двигаться. Et la vidéo crée une sorte de profondeur infinie à l'intérieur même des images. Внутри самого изображения. Et au fond, cette exposition est une rencontre et une confrontation entre un regard auquel on est habitué, la photographie, l'image fixe, et les images mobiles, mais qui ne sont pas celles de la télévision, qui ne sont pas juste des gens qui parlent, qui racontent leurs histoires ou des feuilletons, mais qui tout d'un coup nous emmènent dans un
находим себя внутри... Qui peut être extrêmement fort, émouvant. Внутри некое пространство, которое такое сильное, эмоциональное, сильное. Et des fois en 1 minute. Может быть, на 1 минуту, на 2 минуты. Parce que les vidéos sont souvent très courtes. Потому что, как правило, видео очень короткие. Je me permettrai d'ajouter, Я бы хотела только добавить, en français pour que vous compreniez, c'est vrai que l'image, elle est partout aujourd'hui. что изображение вообще сегодня везде присутствует. On a une saturation et У on est нас persuadé d'avoir tout vu. перенасыщение сегодня образами, картинками, и такое впечатление ложное, что мы уже все повидали, все Cette видели. impression-là. Or, l'intérêt de ce genre d'exposition, ben c'est В non, чем il y a d'autres именно images. есть и l'image, c'est pas интерес ce que je vois огромный tous les этой jours à la выставки, télé. что это не только образ и картинка, то, что я вижу по телевизору très сегодня, important pour ça, c'est это très гораздо important. больше из себя представляет. Que les images soient des photographies ou des vidéos, c'est de toute façon... Что образ и картинка, фото она или видео, имеет под собой все-таки, позволяет иметь новое видение, неожиданное. Да, И, pardon, pour finir, и до известной степени является текстом, да, это я как литератор говорю. Qui peut devenir même un texte, hein, quelquefois. Oui, oui, une sorte de... Mais ce que je voulais dire, c'est Своеобразным, да. qu'on se demandait finalement ce qu'est un artiste aujourd'hui. Мы задавали себе вопрос, что такое сегодня Et un artiste, c'est précisément quelqu'un qui manipule les images mentales et les images matérielles, celles de l'ordinateur, celles de la photographie, et qui précisément vient défaire, transformer notre regard habituel sur les choses, переделать наш привычный взгляд на привычные mais avec les mêmes éléments. Пользуясь абсолютно un corps, un morceau de peau, une lèvre qui bouge, des gens dans la rue, un coucher de soleil. Восход или там закат солнца, люди, которые идут по улице. Mais la manière dont ça va être Элементы monté, привычные, но манера, какой это будет vous verrez, il y a и представлено, une très belle installation, je ne vais pas dévoiler grand-chose. Инсталляция, я не буду подробности, конечно, сейчас. On peut considérer que les images sont très banales. Что картинки такие банальные. C'est un coucher de soleil. Кажется, это закат солнца. Mais 2 ou 3 petits éléments dans le film 2-3 элемента внутри пленки vont nous amener à imaginer que nous sommes sur la barque des morts dans une histoire égyptienne, par exemple. Заставит нас визуально и ментально очутиться на барке, на которой в Древнем Египте сплавляли все умершие в другой мир. Мы должны заканчивать, да, здесь в центре в гостях у основателя Самары Засекина была французская делегация, да, они так и, французские артисты остаются в Самаре, в евроазиатском городе, наверное, все-таки больше европейском, чем азиатском. 9 августа в арт-центре выставка Screen Skate, привезенные Жан-Луи Пуатвеном и Марсиалем Вердье, а затем будет в Ширяево номадическое шоу. Встречайтесь, говорите, французское посольство вновь в Самаре. Спасибо, уважаемые артисты. Merci beaucoup, merci à vous.